Сегодня более чем в 80% наружной рекламы используется светодиодная подсветка. В большинстве случаев выход из строя вывески происходит по вине блоков питания. Давайте сравним источники питания от разных поставщиков. Проведем первый тест на морозоустойчивость. Качественные блоки питания гарантированно будут работать при низких температурах. Время выходов блоков питания на рабочую мощность. Задержка у блоков питания с упрощенной схемой может достигать 7 секунд. Чрезмерный перегрев блока питания. Повышенная температура корпуса блока заставляет заботиться о принудительной вентиляции места установки. Существенно возрастает риск выхода из строя всей вывески. Перегрузка. Упрощенная схема. экономия на комплектующих может привести к непоправимым последствиям. Выбирайте блоки питания только проверенных поставщиков. Это залог качественной и беспроблемной работы вашей вывески.